гибридная форма моя Эдельвейс, вот, среднего срока созревания, вот, при полном созревании мускат. Вот. Ну, в этом году, конечно, опыление стоит желать лучше, потому как вы видите, что тут творится. Дожди были во время цветения. Ну и очень плохое. Народ, я мужик простой, поэтому если я, скажем, подсказал Александру Ивановичу, что название на зуб Надо дракона поменять, да? поменять, то здесь напрашивается на не конец дракона, а яйца дракона.